Всем доброе утро. Меня слышно, меня видно? Ага, давайте проверим связь. Все хорошо. Вижу, что видно и слышно. Во-первых, я хочу поздравить всех наших участников, которые участвуют в проекте «12 недель до новой тебя по снижению веса». И теперь я бы хотела объявить результаты за неделю. Марина Снитко, значит, вес 0, тот же самый, объем под грудью минус 2, объем талии минус 2 и объем бедер плюс 500. Жанна Панкова плюс 2, вес, объем под грудью 0, тот же самый, объем талии плюс 2, объем бедер плюс 1. Владимир Панков плюс 4 вес, объем под грудью тот же самый результат, объем талии плюс 1, объем бедер тот же самый. Марина Иванова. Да, молодец, Марина Николаевна. Марина Иванова, значит, плюс 0,200 грамм, объем под грудью 0, тот же самый результат, объем талии минус 1, объем бедер тот же самый. Наталья Тесленко, минус 400 грамм, молодец, Наталья, результаты идут. Объем под грудью тот же самый, объем талии минус 2, вот талия уходит, это хорошо, объем бедер минус 1, и Оксана Бултакова. У Оксаны Бултакова вообще хороший результат, молодец, Оксаночка, идешь на снижение, значит, минус кило 800 ушел вес, объем под грудью минус 1. Объем талии тоже ушла, минус 3 даже, и объем бедер минус 1. Оксана Бултакова у нас пока идет впереди всех, молодец. Валентина Плетенева, результаты те же самые. Значит, сегодняшняя моя тема – это антиоксиданты. Это наши ангелы молодости. Сегодня я вам расскажу, как и что они из себя представляют. Значит, мы ведем современный образ жизни. Сейчас у нас очень быстрый темп жизни. Значит, плохая экология, больше стрессов появляется, меньше времени на себя и на семью. Вечно мы везде торопимся, ничего не успеваем, на бегу едим. И, значит, меньше поступает питательных веществ из-за промышленной обработки. Пища содержит больше углеводов, чем полезных веществ. Больше сахара и жира в пище содержаться стало. Также ведем больше сидячий образ жизни. Кто-то работает за компьютером, кто-то бухгалтером, ну и так далее. Получается, что статистика ожирения в мире увеличилась вдвое с 1980 года. Современный образ жизни вам, наверное, тоже знаком всем. Значит, проблемы какие современного образа жизни сказываются на состоянии здоровья, упадок сил на состояние здоровья и ухудшение общего самочувствия. Это преждевременное старение, ослабленная иммунная система и высокий риск заболеваний. То есть мы стали все больше болеть, когда не следим за собой, едим, что попало в попыхах, кожа становится проблемной, возникают всякие заболевания кожи, ну и очень распространенный лишний вес. Что значит вот, образование свободных радикалов? Что служит нам всем этим плохим самочувствием? Солнечная радиация, метаболизм, радиация, курение и загрязнение окружающей среды. То есть все эти химикаты, все вот вываливается на нас. Свободные радикалы – это основная причина старения и злокачественное перерождение клеток. Сейчас я вам перечислю, что значит источники свободных радикалов. Это острые хронические заболевания, эмоциональный стресс, нервное перенапряжение, пища, насыщенная жирами и консервантами. То есть покупаем мы то, что там все содержится, и красители, и все что угодно, ненужное нам
здоровья, нервное перенапряжение, загрязнение окружающей среды, выхлопные газы, смог, задымленность, длительное облучение солнцем, ультразвук, тяжелые металлы, бытовая химия, вредные привычки. Кто-то вот, значит, курит или употребляет алкоголь. Тоже это все сказывается. Медикаменты. Вот мы заболели, да, мы идем всегда за таблетками. Но не задумываемся о том, что таблетка нам причинит больше вреда. Перестала болеть голова, мы не разбираемся. Выпиваем эту таблетку, ну а дальше эта таблетка действует плохо на кишечник, на желудок, ну и так далее. И также еще и пестициды. А свободные радикалы, это что значит? Это соединение, которым не достает одного электрона. Вот на рисунке вы видите, как они стремятся все окислить, то есть забрать недостающий электрон. У одной из молекул в клетках организма свободные радикалы повреждают стенки клеток, и в результате внутренности клеток становятся уязвимыми перед бактериями, вирусами и клетками, вызывающими рак. То есть вызывают болезни рака. Вот здоровая клетка на рисунке показана. Когда она повреждается всеми этими, то клетка, атакованная свободными радикалами, и уже создается вот поврежденная клетка. То есть мы начинаем заболевать. И что же получается дальше впоследствии? Повреждения накапливаются, вызывают различные заболевания. Если свободные радикалы воздействуют на жировую ткань, то их целью становятся липопротеиды низкой плотности, которые окисляются и начинают прилипать к стенкам сосудов. И постепенно от этого образуется холестериновая бляшка. Она перекрывает просвет сосудов и развиваются сердечно-сосудистые заболевания, такие как инфаркт и другие. Есть свободные радикалы, которые повреждают молекулу ДНК, находящуюся в ядре клетки, то нарушается генетический код клетки и может развиться онкологическое заболевание. Это разные виды раков. Последствия, значит, какие? Воздействие на митохондрии, энергетические базы клеток, это свободные радикалы нарушают процесс выработки энергии. Митохондрии начинают работать все менее эффективно, и остающих свободных радикалов увеличивается. То есть процесс идет по нарастающей. То есть не сразу все это мы заболеваем, да, вот постепенно, и постепенно нам становится все хуже. Надо отметить, что свободные радикалы образуются не только при выработке организмом энергии. Их разрушительную силу использует наша иммунная система. То есть сначала понижается иммунитет. С их помощью она убивает болезнетворные бактерии. Но чем дольше человек болеет, да, тем больше свободных радикалов вырабатывается. То есть становится все хуже и хуже. Что же делают антиоксиданты? Антиоксиданты – это важнейшие вещества для борьбы со свободными радикалами. То есть они борются. И 4 основных
Так, небольшое извинение. Произошли небольшие технические палатки, шалит интернет. Продолжаем дальше. Значит, мы остановились на слайде антиоксиданты. Что же такое антиоксиданты? Это важнейшие вещества для борьбы со свободными радикалами. 4 основные антиоксиданта. Эхо. Ага. Так, убавить надо звук, наверное, да? У кого еще эхо есть? Четыре основных антиоксиданта существует. Это бета-каротин. Хорошо, все, продолжаем. Бета-каротин, то есть витамин А, витамин С и витамин Е. И всем нам известное вещество селен. Антиоксиданты – это окислительные реакции, предотвращают окислительные реакции, стабилизируют свободные радикалы, защищая тем самым клетки от повреждения. Наш организм имеет естественную антиоксидантную систему, состоящую из витаминов и минералов и ферментов. Следующий слайд. Вот, значит, на примере молекул. Стойкая молекула кислорода – это 8 электронов. Молекула кислорода, которая теряет 1 электрон, превращается в свободный радикал. Антиоксидант имеет 1 лишний электрон. То есть электрон, который отдает антиоксидант, нейтрализует свободный радикал. Следующий слайд. В чем же содержатся наши антиоксиданты? Антиоксиданты в первую очередь содержатся в различных свежих фруктах, а также продуктах, изготовленных из них, свежевыжатых соков, то есть настоев и настоек типа холодного чая, морса и других. К богатым антиоксидантами фруктам относятся черника, всем известный виноград, клюква, рябина, смородина, гранаты. Среди напитков выделяются какао, красное вино, зеленый и черные чаи. Следующий слайд. Витамин С или аскорбиновая кислота является одним из самых сильных антиоксидантов. То есть в лимоне, в клубнике и в апельсинах и в цитрусовых, в общем, содержится витамин С. Следующий. Витамин Е. Витамин Е выполняет в организме важную защитную функцию, борясь со свободными радикалами, предохраняет от них жирные кислоты. Следующий. Селен. Что же такое селен? Это важнейший микроэлемент. Однако избыток же селена, тоже более 800 мг в день, может привести еще и к отравлению. То есть нужно в меру его принимать. Богатый селеном брокколи и другие. Витамин А. Предшественником витамина А, из которого в организме человека образуется этот витамин, является каротин, всем известная морковка. Без постоянного и достаточного поступления окислителей типа бета-каротинов жизнь была бы невозможной. Следующий. Полифенолы. Это виноград содержит изобилие полифенолов и ресвератролов. Что же такое ресвератрол? Находится он в кожице винограда. Всех цветов, известен своими антиоксидантными и противовоспалительными свойствами. Следующий. Ликопен. Ликопен содержится в помидорах. Это пигмент, придающий томатам красный цвет. Интересен еще тот факт, что при нагревании количество ликопена в томатах не снижается, а наоборот, как это обычно происходит с различными витаминами, и он увеличивается. То есть, если с помидорами производишь обработку горячую, то ликопен он увеличивается. Следующий. Меланин. За загар в нашем организме отвечает определенный пигмент, это меланин. А некоторые продукты способны усиливать выработку этого пигмента. Вот одним из таких продуктов являются абрикосы.
Но не забудьте, что меланин еще и защищает наш организм от вредного влияния ультрафиолетовых лучей. Следующий. Лютеин. Пигменты этого растения способны восстановить зрение у людей. Содержится он в шпинате. Лютеин, оказывающий на организм благотворное воздействие. То есть нужно есть, в салаты добавлять. Следующий. Вот что же мы принимаем, значит, это шведский бьюти-комплекс, это морские микроводоросли, черника. Следующий. Уникальность астаксантина какая? Значит, в 10 раз более эффективный антиоксидант, чем бета-каротин. От 100 до 500 раз большая эффективность витамина Е. Лучшие антивоспалительные свойства, чем у витамина Е. Антиоксидант почти в 4 раза эффективнее лютеина. Более эффективен, чем ликопен и лютеин в усилении печёночно-микросомной. Энзимы, которые перерабатывают таблетки детоксикационной активности. То есть, когда вы пьете таблетки, вот детоксикацию выводит, повышает активность витаминов С и Е в человеческом теле, повышает освобождение ретинола, то есть витамина А из печени, когда есть необходимость. Шведский бьюти-комплекс – это единственный источник астаксантина на рынке, обладающий проверенными и задокументированными свойствами. Следующий слайд. Водоросль, вот как она создается, как создается наш астаксантин. Водоросль, попадая из морских глубин на открытый воздух, быстро меняет свой зеленый цвет на красный, синтезируя окрашенный антиоксидант. Астаксантин, защищающий ее клетки от свободных радикалов и ультрафиолетовых лучей. Исследования подтвердили, что астаксантин способен оказывать антиоксидантное воздействие и на клетки человеческого организма. Производство астаксантина настолько экологически чисто, что его даже тяжело наречь. Производством производит уникальная лаборатория в городе Густавсберг. Это Швеция. Основную работу выполняют сами водоросли. Астаксантин образуется в водорослях, затем как их помещают в гигантские емкости объемом 300 тысяч литров, в бедной питательными веществами воде одноклеточные начинают быстро краснеть и вырастают до размера лесного ореха. Созревший продукт измельчают в мельнице, наполненной стеклянными шариками. В общем, существует целое производство. Знаете ли вы, что астаксантин попадает в каждую клетку тела и обеспечивает им защиту от свободных радикалов? То есть клеточная мембрана и убирает эти холестериновые бляшки, и попадает витамин В, бета-каротин. Следующий. Астаксантин увеличивает мышечную силу. Значит, это изучение было проверено с целью исследования влияния астаксантина на физическое состояние. В изыскании взяли участие 40 здоровых мужчин, из которых 1/2 получила каждый по 4 мг астаксантина и иная пустую капсулу. Плацебо, значит. Для чистоты эксперимента участников и ученых, осуществлявших контроль за группами, не информировали, то есть не говорили им о содержимом капсулы до конца изысканий. Исходное физическое состояние испытуемых оценивалось по количеству приседаний, то есть их составляли приседать, и которые они имели возможность сделать. Следующий. Значит, вот что влияет прием нашего астаксантина, состояние кожи улучшается, значит, морщины сокращаются на 53%, кожа становится более эластичной, повышается тоже на 53%, сухость кожи уменьшается, мышечная сила восстанавливается и повышается. То есть физическое состояние. Содержится в астаксантине черника, которая благотворно сказывается на зрении. То есть содержит антиоксиданты, помогающие предотвратить катаракту, глаукому, расширение вен, геморроя, язву желудка, сердечно-сосудистые заболевания и рак.
Черника также уменьшает нарушение и деятельности мозга после инсульта, то есть восстанавливает человека после инсульта, смягчает восстановление пищеварительного тракта, помогает справиться с запорами или наоборот с поносами. То есть желудочно-кишечный тракт может восстановиться. Вот в одном пакетике Wellness Pack у нас содержится, то есть в одной упаковке Wellness Pack содержится 21 пакетик. Это на один прием. То есть вот содержится 4 капсулки. Первое, это значит вот это самое главное, наш Акстенсентин, шведский бьюти-комплекс, про который я сейчас рассказала. 2 капсулы прозрачные, это омега-3. И 4-я капсула – это комплекс мультивитаминов и минералов, который человек должен получать посуточно. То есть продуктов мы не можем это получить. Почему же Wellness Pack полезен для меня? Почему и он для всех полезен? Свойства, значит, кожа восстанавливается, становится жизненный тонус, повышается, восстанавливается иммунная система, зрение, сердце, также восстанавливаются мышцы и суставы. Следующий слайд. Вот образ жизни wellness. Значит, если мы употребляем wellness в наш рацион, то становимся энергичными, больше энергии в течение дня, упругая эластичная кожа, улучшение умственной деятельности. Даже здесь восстанавливается внимание, память, укрепляется иммунитет, встает стройная фигура. То есть с ним можно и понижать вес, и наоборот восстанавливать. И долгая активная жизнь. Следующий слайд. Вот у меня на этом все. Вот если есть какие-то вопросы, можете задать. А так я всем желаю здоровья, будьте здоровы, счастливы, употребляйте наш Wellness Pack. Расскажу сейчас свою историю, да. В общем, вот мы уже с мужем зарегистрированы полгода как, и сразу же начали делать подписку на Wellness Pack. Наша вся семья, мы пользуемся Wellness Pack. Ребенок у нас употребляет омегу-3. Даем мы ему уже тоже. Сама начала уже пить, кожа начала восстанавливаться, лечила всю осень, значит, остеохондроз, у меня профессиональная болезнь, это остеохондроз, мучила, значит, очень сильно мучили боли в спине, всю осень практически лечилась, и начал болеть желудок, ну, как говорится, одно лечишь, другое калечишь, начал болеть желудок, начала плохо ходить в туалет, кишечник начал барахлить. И вот когда вот начала употреблять эти витамины и коктейли, да, сразу же почувствовала улучшение уже где-то через месяц. Прошли боли в желудке сами собой. То есть сначала были такие неприятные боли, тянущиеся в желудке. Потом началась изжога. Но вот когда начала принимать где-то с месяц назад, после этого приема почувствовала улучшение, то есть изжога вот прошла сама собой. Эти боли в желудке тоже исчезли, восстановилась, кишечник восстановился, стало лучше ходить в туалет. Также хочу посоветовать, чтобы вы пили побольше воды. То есть воду вообще надо пить, чтобы были силы, и вот желудочно-кишечный тракт не страдал. Ребенок у меня пьет омегу-3 тоже полгода уже, не болел. Если мы мучились кашлем за зиму, наверное, раза 4, может быть, мучились, то вот в этот раз проболелись, но проболелись 1,5 практически, ну, даже, можно сказать, неделю только. Температура была вообще маленькая, 37,5. И вот он с легкостью проболелся, пришли к врачу, врач говорит, а что вы миндалины, говорит, удаляли? Я говорю, нет, мы миндалины не удаляли, я даже так испугалась. Так я, говорит, вас давно не видела. Ну, миндалины вообще на улучшение, говорит, пошли, чем было у него раньше, до омеги-3, до приема омеги-3. Вот, и как-то вот чудеса, понимаете, происходит, когда принимаешь это все и на себе испытываешь, и
Сейчас, конечно, людям советую. Ну, все говорят, вот в аптеке продается там эти капсулки, они дешевле. Но наш-то омега-3, он очищенный, и как бы результат-то он налицо. Вот такая история. Ну и муж сейчас начал уже употреблять витамины, потому что тоже с желудком проблемы. У него студенческая жизнь была очень нехорошая, питался тоже нехорошо. Сейчас, конечно, боли в желудке есть, гастрит есть у него. И вот пытаемся все это вот восстановить нашими витаминами. Всех благодарю за внимание. Спасибо, что вы сегодня начали утренний день со мной и послушали мою тему. До свидания.